ни одна Меркель жесткую линию по отношению к Путину поддерживает. Я считаю, что Кэмерон еще более жесткую позицию поддерживает. Вот. И в этом отношении, конечно, она не одинока в Европе, там и Польша ее поддерживает и так далее. Вот. Но что помимо атомной бомбы является сильной стороной путинского режима? Мне кажется, я не вижу, чтобы в Европе, поскольку я живу в Европе и наблюдаю, что происходит, я могу сказать, что я не вижу, чтобы в Европе испытывали какой-то страх по отношению к Путину. Вот паралича воли нету, это точно. Но вот есть то, что я здесь увидел, и то, что я вижу уже много месяцев, если не лет, это некое легкомысленное отношение к Путину. Легкомыслие и недооценка опасности. Это в какой-то степени напоминает, конечно, отношение к Гитлеру, так сказать, в начале 30-х и даже в 1938 году, когда Мюнхенский договор подписывали. Но, тем не менее, вот, мне кажется, причины этого легковесного отношения, они оригинальные. Вот ВВП маленький, они не представляют из себя экономической силы и так далее. Знаете, вот есть в Америке такая пословица, там она говорит, что изначально люди были разные, но потом полковник Кольт всех уравнял. Вот после того, как у России появилось ядерное оружие, она равна вне зависимости от размера ВВП. Вот. И поэтому Путин это, кстати, очень хорошо понимает. Вот те страны, которые не обладают ядерным оружием, они почему-то этого не хотят понять. Например, Германия. При всем при том, что, так сказать, война, как всякая любая другая война, она имеет колоссальные издержки, чудовищные, так сказать, издержки. Тем не менее, я, откровенно говоря, не видел альтернативы этому. Я еще раз говорю, израильтяне легко поймут эту логику, они уже на протяжении нескольких десятилетий понимают, что вот с такого рода экстремизмом невозможно бороться путем переговоров. Потому что любая попытка начать переговоры, любое, так сказать, настроение вести переговоры воспринимается противной стороной как проявление слабости. А раз это проявление слабости, значит можно еще чего-то получить. И когда ты им это чего-то даешь, они еще больше убеждаются в том, что ты слаб, и еще чего-то просят, так до бесконечности. Вот. Поэтому, а из их сил они очень хорошо понимают. И даже не обижаются. Они сразу все хорошо понимают. Вот. Потому что это тот язык, который им понятен, который они между собой также общаются. И если ты ведешь адекватно их системе ценностей себя, они сразу начинают тебя уважать. Я, наоборот, всегда сторонник был того, чтобы признать всех сепаратистов суверенными государствами, пожать руки и разойтись. В России? В любом случае. В любом. Неважно, Россия, банановая республика какая-то, там, Уругвай, Судан. Если люди хотят отделиться и построить свое собственное государство, перыш, флаг вам в руки, вперед строить. Если в свое время отпустили бы Дудаева, кажется, вот этого было бы плохо. Тем же самым русским. Сколько бы денег сэкономили, сколько людей бы сохранили. Я убежден в том, что внутри, допустим, арабского или внутри чеченского этноса какие-то противоборствующие, там, допустим, бизнес-группировки или там, политические группировки никогда не позволяют себе переговоров. Понимаете? Вот, понимаете, да? Вот в рамках того, так сказать, морального кодекса, в котором они живут, любая попытка вести переговоры – четкое проявление слабости. Вот. Поэтому я, откровенно говоря, этой альтернативы не видел какому-то, так сказать, силовому решению чеченской проблемы. Ну, то есть вы, если вернуться к Украине, вы бы посоветовали что им? Отказаться от Крыма, отказаться от той части Донбасса, которая контролируется мятежниками? Или отказаться? Признать их суверенитет. У Путина нет никаких этих ограничений. Он может делать все, что угодно. Он сегодня один, завтра другой. Завтра он развернет, так сказать, и начнет уничтожать собственный русский народ. А послезавтра развернется и скажет, вы самые великие, пойдемте бить других и так далее. Понимаете? Вот эта вот изменчивость его политики, ведь он за эти 15 лет, ну, можно, так сказать, выделить там 5 его разных. И он не одержим доктриной, он легко отказывается. Это очень удобно. И это сильная его сторона, а не слабая. Он совершенно не доктринер. Он прагматик. Я вам могу сказать, на территории Чечено-Ингушской АССР проживало около 1 миллиона русских, русскоязычных, во всяком случае, людей. Это были нефтяники,
это были преподаватели Грозненского университета, это была, так сказать, инженерная элита Чечено-Ингушетии. Их всех либо вырезали, либо выгнали, имущество отобрали. Это были беженцы необъявленного геноцида русских на территории Чечено-Ингушетии. Какое-то время об этом терпели. Кох месяц назад омерзительно выступал против закона Магнитского. Вы выступали против закона Магнитского? Выступал. Почему? Я, правда, не считаю, что я выступал омерзительно, но это мое субъективное мнение. Вот. Я считаю, что он бессмысленный. Закрыть въезд в Соединенные Штаты могут, не принимая в Конгрессе специального списка. Вот. На, собственно, американской визе написано, что она может в любой момент без объяснения причин быть отозвана. Причем не только заранее, но и по приезду в Соединенные Штаты тебя могут развернуть. Поэтому я не понимаю, что она добавляет с точки зрения правового регулирования. Вот. Символический акт. Это символический акт. Часть европейских стран поддерживает. Я могу вам понять, в чем дело. Дело в том, что с точки зрения американца или, допустим, какого-нибудь немца или англичанина, это на самом деле символический акт. Но теперь поставьте себя на место российского оппозиционера, который активно, допустим, борется с режимом Путина. Да? Вот. Мы должны понимать, что по закону жанра Кремль не может оставить такого рода акт безответным. Ну да, он сделает какую-нибудь гадость оппозиции, правильно? Совершенно верно. И такая пословица, там, она говорит, что изначально люди были разные, но потом полковник Кольт всех уравнял. Так вот после того, как у России появилось ядерное оружие, она равна вне зависимости от размера ВВП. Вот. И поэтому Путин это, кстати, очень хорошо понимает. Вот те страны, которые не обладают ядерным оружием, они почему-то этого не хотят понять. Например, Германия.